О нет, это что за сиреноголовый? Он захватывает наш город. О нет, он что-то сделал с домом, своей рукой. Атакуем. О нет, ребята, я зареспавнился, он прям меня догнал. Иди сюда, чудовище. Получай. Блин, на него оружки не действуют. Надо брать базуку. Лови. О нет, он, кажется, ко мне он притягивает. На. Он меня притягивает. Получай. Я его грохнул. Нет, зомбаки. Теперь зомбаки. Получай. Зомбак. Нет, у меня осталось 1 хп. Получай. Ничего себе. Кто это? После убийства сиреноголового это была его фатальная ошибка. Нет, бежим, нет. Фу, он умер. Блин, ребята, я где-то зареспавнился. Червь? Иди сюда, получай. На! Ничего себе, он большой. На тебе, в горло. Получай, в рот. О нет, это был, кажется, по нему поздно не проходит. Ну ладно, придется брать миниган и атаковать. Ничего, я его, кажется, грохнул. Вот его кровь. Прям кровь на крыше оказалась. Что здесь произошло? Как бы сказать? Что с моим домом? Что ты из него сделал? Ты не должен этого был видеть. Получай. Все. Стоять! Вы были замечены, что вы убили человека. Все. От него ничего не осталось. Кроме как у него тупо.